Пахицефалозавр. Пахицефалозавр. Пахицефалозавры относятся к цитатовым динозаврам, которые населяли нашу планету примерно 83–65 миллионов лет тому назад, меловой период. Впервые данный вид был обнаружен в 1940 году на территории современных США. Современные исследователи до сих пор поражаются внешнему виду этого динозавра и, в частности, строению его черепа. Он скорее напоминает многоцветный шляпу толщиной более 20 сантиметров, нежели голову живого существа. Именно поэтому и получил свое прозвище «Узкоголовый ящер». Также примечательным есть тот факт, что останки пахицефалозавра были обнаружены только в Штатах, в то время как скелеты его ближайших родственников периодически находят по всему миру. Общие параметры и размеры пахицефалозавра невелики по сравнению с другими древними ископаемыми. Рост примерно от 2 до 2,5 метра, длина около 4 и масса тела, которая еле доходила до 2000 килограмм. Животное имело 4 конечности, но передвигалось, используя только задние. Так передние были очень короткими и, скорее всего, вместе с толстым и длинным хвостом выполняли функцию противовеса при передвижении. Вроде бы ничего нового и особенного в конституции пахицефалозавра обнаружено не было. Но вот его череп — это поистине находка, которую можно не просто исследовать и строить предположения, но и заслуживает уважения. Необыкновенно мощный и длинный, 60 сантиметров. Складывается такое впечатление, что он скорее использовался как орудие для сражений при внутривидовых стычках, нежели как черепная коробка, в которой помещался мозг древнего динозавра. Во время борьбы, по предположению исследователей, пахицефалозавры использовали исключительно свои ноги, вытягивая шею, наклоняясь вперед и занимая практически горизонтальное положение. Толщина черепа позволяла наносить удары, в которых животное вкладывало всю массу своего тела, при этом отдача гасилась за счет развитых мышц шеи, плеч и спины. Вообще обнаружить целый череп – это редкая задача для палеонтологов, и все это от того, что, как правило, кости черепа довольно тонкие под воздействием времени и естественных условий, в которых они находятся многие миллионы лет, они в буквальном смысле слова рассыпаются так, нельзя сказать о черепе пахицефалозавра. Предполагают даже, что в свое время, когда противники вступали в схватку и сталкивались ими, то по всей округе разносился звук ударов, который повторялся вновь примерно, как у современных горных козлов, только намного громче. Пахицефалозавр был исключительно правоядным, а если учесть, что довольно часто он создал стычки с соперниками, которые отбирали много своей энергии, то нетрудно себе представить, что большую часть своего времени это ископаемое тратило на выпас, чтобы найти себе пропитание.